Привет, это Винкин Фокс, и мы с тобой разберем, что такое Двинт. Я, короче, когда работал, создавал себе записи со стереорекордера, типа текстур, у меня микрофон очень сильно задувало. Я записывал эти текстуры на Горном Алтае, на речке, там гремел гром, все прекрасно, но дул сильный ветер. Я даже зонтом вот так вот прикрывал, где дул ветер, чтобы сильно не задувало. Но как творческий эффект вот это задувание я все-таки небольшое создавал, и потом регулировал его на посте. У меня, да, ветрозащита стоит, но она такая себе, надо купить нормальную. Он дует на мембрану, и как бы ты, ну, собственно, что называется задуванием. Ну, короче, у Изотопа есть такой прекрасный инструмент в RX, называется Двинт. Для постоянного ветра, если у тебя на весь файл ветер, он не сработает. Если у тебя ветер переменный, то он есть, то его нет, то он сработает. Вот. Задувание, имею в виду, дует на мембрану, и вот это вот все создает шум. Ну, типа вот такого вот. Я включу тебе, наверное. Так. И тут на самом деле не так уж все сложно, тут на самом деле даже, я бы сказал, все просто. Первое, что стоит знать, это то, что ветерочек наш звучит в нижнем спектре. То есть такой ну, такой низкий, типа редукшн, сокращение. То есть, ну, это как бы наша сила работы инструмента как такового, он типа степень удаления шума. Crossover frequency. Это, короче, наш порог, то, до какого места у нас будет обрабатывать сигнал. То есть мы можем, чтобы до определенного момента он типа снизу он обрабатывал, а вот, к примеру, с момента 500 Гц мы не хотим, чтобы он обрабатывал, он там дальше не будет работать. Fundamental Recovery, ну, recovery это восстановление, он восстанавливает сигнал, который прячется за вот этим, за мембраной, короче, за вот этим задуванием ветра, и он пытается все синтезировать, почему, собственно, если у тебя сплошной ветер, то он не поймет, как нужно синтезировать этот сигнал. Artifact Smoothing, ну, как бы устраняет артефакты, и когда он это все восстанавливает, ну, это как бы классика. Вот на этом у меня как бы все. Знакомься, это Снежок. Ему тоже не нравится звук от петлички, но что поделать. Снежок, он с Байкала. Он хороший. И он хочет, чтобы ты подписался, поставил лайк, еще подписался на Инстаграм, паблик ВК, послушал мою музыку, надеюсь, она тебе понравится. И что еще ты хочешь, Снежочек, а? Скажи на ушко. И фотки тоже смотри, фотки тоже хороши. Фотки уютные, классные, видео тоже классные. Подписывайся, ставь лайк. Надеюсь, это видео тебе было полезно, оно тебе поможет. И, собственно, удачи тебе в твоих проектах.